Серьезность этого давления во много раз преувеличена на самом деле, потому что легче всего идти в фарватере желаний зрителя, да, и проще всего говорить и объяснять, тот показ, который есть в новостях, желаниями зрителя. И, и уходят очень большие ресурсы, и материальные, и, и, и интеллектуальные, для того, чтобы доказать, что все, что я делаю, я делаю ради него, ради этого зрителя, ибо он так хочет. Умные новости, да, разумные новости, сами формируют своего зрителя, сами его. Пичкает информацией, формирует его взгляды. И это делается то есть у него есть зрители, и вот этот зритель видит то, что показывает, то, что решает вот эта редакция, да, вот этот ньюзрум, в частности, как локальное, да, нечто, решает выдать. И он вербует. мы это, это глупо считать идиотами людей, которые являются твоими зрителями. Вот они хотят, они идиоты. Да, я это делаю для этих идиотов. Это бред. Они очень разумные люди, и они могут не иметь там э, образования, они могут не иметь диплома, они могут не знать иностранных языков, но это отнюдь не идет. И они чувствуют, когда им лгут, они чувствуют, когда им говорят правду, они чувствуют, когда им дают реальную информацию. И потом у этих людей изо дня в день появляется больше инструментов для того, чтобы получить э, ту новость, которую они хотят, хотели бы видеть. Да, это все равно, что... Э, Тупой, абсолютно там консилере допустим, предлагает своему шефу только то, что он хочет. Умный всегда предложит ему то, что ему нужно, необходимо. Потому что тогда его шеф заработает больше. И, соответственно, заработает больше он сам. До многих это не доходит. Точно так же и со зрителем происходит. То есть реально, реально им можно давать. И CNN, BBC, они не идут там в фарватере желаний, или не идут настолько, насколько у нас принято в фарватере желаний зрителя, да, так называемого. Да, берем ну, скобочки. Они формируют его. CNN, за этот, это давно известная история. CNN развязала войну в Сомали, и там же она его и закончила. Когда она захотела, она начала, и когда захотела, она ее закончила. То, что делает крестьяна Манпуру на Ближнем Востоке, очень нравится одним, нравится другим. Но и те, и другие чем-то формируются этой личностью.